Так, мои дорогие друзья, находимся в Питере на стояночке. Привет! На стоянке стоим, Шушары. Ждем заявочку. Третий день. Ну что тут? Отгенералил все. Погенералили, помыли, полы пошоркали, все. Вот. Холодильник и ящик. Они гремят. Гремят прям капец. Кто-то вот сюда вот между ними запихивает вот эту щель. Теннисные шарики. Кто-то полторашки. А вот здесь Влад в группу сбросил видео, как он сделал. Я позвонил ему, поговорил, уточнил. И решил быстренько тоже сделать. Сейчас вам покажу, как это все делается. Все, приступаем к работе. И сейчас будем делать. Вот, приготовил уже. Это с наших тормозных колодок. С тормозных колодочек, саморезики, шуруповерт приготовил. Будем делать. Гремит. Гремит, зараза, вся вот эта вот беда. Гремит. Сейчас будем прикручивать. Вот так. Так вот раздавим их маленечко. И прикрутим на саморезы. И они будут вот в эту железку входить и зажимать. В принципе, будут продолжать работать так же, как и работали на наших тормозных колодках. Держали колодки, теперь будут держать холодильник и ящик. Так вот, берем. Одну я уже прикрутил. Берем вторую. Выставляем, нажимаем посильнее вот так и прикручиваем. Так вот. Ставим, нажимаем и прикручиваем. Я примерно выставляю вот где-то сантиметр, ну, палец, с палец оставляю. Оставляю с палец. Вот, ну, одной рукой неудобно. Сейчас будем прикручивать дальше. Берем силиконовую смазочку и смазываем, так, побрызгали маленечко. Все, закрылось. Отлично. Сейчас тоже по эту процедуру на холодильнике делаем. Ну вот, друзья, вот так получилось. С той стороны. И здесь вот у нас также, пожалуйста, раз, два. Смазал силиконовой смазочкой. Болты сильно не надо затягивать, чтобы она играла, когда нажимается. Все так. Все, в принципе, все заходит, все отлично. На ходу проверим потом. Все.